Доброе утро. Понедельник, 12 апреля. Сначала окна, а потом за окном. Сосулечки еще там держатся. Вот зря я вчера посмеялась над синоптиками, да? Надежды не видно. Там уже улицу до конца не видно. Вот и обещанные циклоны штормовое. Вот так начинается метель. Всем хорошей трудовой недели. Мы, конечно, метеозависимые все. Так вот, что это было вчера. Небольшое вступление. Ранее из новостей мы узнали о том, что на Таймыре открыли уникальное месторождение на 500 миллиарда тонн нефти. Проект строительства угольного комплекса на Сыродосайском месторождении, одно из самых крупных месторождений угля в мире, вошел в число инвестпроектов арктической зоны, которые получат господдержку. Занимается реализацией компания «Северная звезда». И вот вчера по Северному морскому пути на север края привезли автокраны, бульдозеры, экскаваторы, самосвалы, вахтовые автобусы, вездеходы, буровое оборудование, бытовые комплексы, оборудование для обеспечения связи и другие объекты. Новая техника отвечает всем экологическим требованиям. Теплоход усиленного ледового класса Юрий Аршиневский доставил в порт Диксон более 170 единиц техники и оборудования для строительства промышленного кластера по производству угольных концентратов из коксующихся углей. Проводку теплохода по Северному морскому пути через район с тяжелыми ледовыми условиями обеспечил атомный ледокод «Таймыр». Сейчас судно с техникой встало под разгрузку в Енисейском заливе. Уже сейчас очевидно, что речь идет не менее чем о 2000 новых рабочих мест, строительстве автодорог, объектов социально-бытового назначения. Эта инфраструктура будет работать и на бизнес, и на жителей северных территорий, отметил губернатор Александр Ус. Работников комбинатов будут вывозить на автомобилях высокой проходимости Парма. Автобусы пока не ходят. А вот и Пармы смену привезли. Автомобили высокой проходимости. Вон еще целая колонна, наверное, из Пармы. Сейчас увидим. Я один раз тоже ехала с мужем в таком автомобиле. Очень высокий туда подъем. Если женщина в юбке узкой, то это очень проблематично, конечно. Да, там целая вон еще подходит, колонна будет из Пармы. Эти уезжают, новые подъезжают. Сын в магазин сходил за хлебом. Конечно, говорит, там снова снега надуло по колено. Брюки мокрые, джинсы по колено.
все это, говорит, прилипает и тут же растает на тебе, потому что сколько у нас? Потому что показатели как бы вот -2, все тает, все плывет, все замерзает. Кстати, сосульки. Отвалились сосульки. Вот один меч висит. Один меч, вот копье целое. Это наш бич ириска сосульки. А те большие отвалились уже. Люди расходятся. А когда колонна из автобусов, так эта площадь вся вот как муравьи в черных точечках, людей много. Так и автобусы пустили, да? Я сейчас послушаю справку автомат. Автобус. Но дорога там, конечно, белая, все заметено. Снега много, это пока ее расчистят, а прогноз такой, что еще всю ночь будет задувать. Да, автобусы уже пустили. Ступеньки опять заметены, нечищены, все сплошным льдом покрылось. Ну вот и Парма, и автобусы открыли дорогу. Ну слава богу, чтобы люди домой хоть попали. В города автобусы идут. И пазики проехали. Однажды я очень хорошо запомнила, это год, наверное, 2012 или 2011, 24 мая, это день рождения моего старшего сына. Мы попали вот в такую колонну, не в такую, а в колонну из 20 автобусов, да с пересадками на Надежде. Еле-еле бегали по всей площади, не могли влезть в автобусы, все были заполнены под завязку. Мы уже с подружкой на ступеньках зависли и еле доехали. 24 мая, вот у нас может быть еще метель, пурга. Такая погода. Поближе, может, так лучше видно будет. Вот люди. А представьте, из 20 автобусов люди выйдут. Вся площадь будет черная. Ну, как бы одежда темная на фоне белого снега. Ну, хорошо все то, что хорошо заканчивается. Все домой попали. Да, для нас самое главное, чтобы автобусы ходили. Ходят. Скользко пробуксовывает.
Водители еще утром побросали машины. Ну как побросали? Оставили, сами в город уехали. Утром еще ходили автобусы. В 12 дорогу закрыли, наверное. Я сегодня дома осталась. На такую погоду и давление как подскочило у меня высокое. Не могла даже голову от подушки оторвать. Отзвонилась руководству, отпросилась на сегодня. Да, автобусы уже точно ходят. Может, ненадолго, пока светло, пока ходят. А потом ночью будут чистить дорогу. Метель, метель, метель. Вот еще вот такая нормальная, слабенькая метель. Вот когда дома напротив не видно, ну я вам показывала, да? Вас, мои друзья, уже не удивишь. Ни пургой, ни метелью. Это заказной, даже не остановился. Много заказных автобусов у нас, да. И Пармы, и заказные автобусы. Это комбинат своих привез. Мой муж на работе тоже на такой Парме должен приехать. А может, он сейчас будет выходить? Сейчас увидим. Но еще рано, конечно. Если только в связи с погодными условиями смену пораньше привезут, а наших отпустят. Ну, сейчас увидим. Нет, нет, конечно, нет. А там один человек только вышел. По-всякому. Ну, давление, конечно, и атмосферное сильно на голову давит. 7 лет на севере без побочек можно жить. Больше нельзя. Если вам интересно, напишите, я расскажу. Потому что после 7 лет проживания на крайнем севере в организме начинаются необратимые процессы на молекулярном уровне. Поэтому, кто хочет приехать на заработки и уехать без потерь, утраты здоровья, тогда рассчитывайте лет на 7, не больше. Это уже научно доказанный факт. На собственном опыте могу сказать, за 25 лет на севере, больше уже, за 26, здоровье, конечно, север забирает. А что это скорая? Господи, давление, я же говорю, у нас на такую погоду мы все метеозависимые. Господи, спаси и сохрани. У нас тяжелый год был 2016 и 2018. Вот с такими сиренами, проблесковыми маячками я и муж были доставлены в реанимацию. Не буду рассказывать. Да, где большие деньги, там маленькое здоровье, это точно. Ну вот, сейчас 18:00, а погода на глазах портится. Прямо ухудшается, уже там строительную не видно, а к ночи всегда, как правило, хуже. Хорошо, что вот пока я остаюсь, сколько автобусов прошло, да, оперативно вывозят людей. Хоть в этом молодцы. Но муж мой, вот 6 часов я глянула, а он до 8 работает. Обычные работодатели идут на уступки, навстречу, отпускают пораньше на колонны, на Пармы. Ну вот на глазах прямо все. Ухудшается, ухудшается, ветер усиливается, снег поднимается, метель.
еще ночью обещают сегодня пургу, а завтра днем уже якобы не должно быть, по прогнозам синоптиков. Люди хоть домой попали. Ну вот, пока стоишь и видно, да, ухудшение на глазах. На глазах меняется. Да. Я не люблю такую погоду. По мне пусть лучше будет холодно, морозно. Мы все, в принципе, так вот на работе обсуждали этот момент. Когда холодно, можно одеться. А когда пурга вот такая, ну это еще не сильная, но тоже неприятная. Шубу не оденешь, забивается в мех. Потом в автобусе все это тает, плывет. У меня одна знакомая так попала в колонну в шубе с енота, длинноворсовая шуба. А на нее сверху конденсат капал. Ну, людей полным-полно в автобусе, все дышат, конденсат вот с потолка на нее капал. И так шуба испорчена, все. Она промокла насквозь, домой пришла, повесила ее как бы, ну, на плечики сушить. Она высохла и колом встала, задубела вся. В меховой салон отнесла, там не смогли восстановить. А что уже все, мех испорчен, кожа испорчена. Поэтому и за одежду я уже многократно говорила. Тут на каждый день нужна разная одежда. В замшевых сапогах не пойдешь, снег будет забиваться в такую погоду. Замшевые только на морозы. На воду тоже их не оденешь, когда вот начинает таять снег. Тогда кожаные нужны хотя бы, чтобы не промокайки были. Пуховик нужен, непременно, не только шубы, пуховик, демисезонное пальто надо. Я помню, как мы приехали в 95-м году, у меня уже только одна белая шубка была, разлетайка, там полусолнце. И вот уже май месяц, тогда, помню, тепло было что-то, а у меня сезонного пальто не было. И вот я показывала, в пятницу погода была, уже асфальт черный, проезжая часть, по дорогам ручьи бежали, а я в белой шубе эту грязь месила. То есть пока ты заработаешь на север, это не сразу, 3 года точно ты будешь работать на север, после чего только он начнет работать на тебя. И то у всех по-разному. Но отчаиваться не нужно, работы много, я уже выкладывала объявление. Давайте договоримся с вами, что я буду в конце, ну, по возможности каждого или не каждого ролика выкладывать свеженькие объявления о работе. А то меня под каждым видео просят работа из Новосибирска до Нью-Йорка. Никак не может выехать от остановки. Скользко, пробуксовывает. А у нас на выезде из Каиркана, там немножечко в горку. И вот когда начинается вот такая погода, так автобусы просто вот буксуют, не могут подняться. Водитель. Однажды вот так в колонии тоже получилось. Остановились, а потом из сугробов снежных не могли выехать. Водитель попросил мужчин, скачивали автобус и толкали. Да, суровый климат. Непростой. Уже где-то купальный сезон открывают. В Турции сегодня смотрела блогеров. А у нас еще метели, пурги.
Ну давай, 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 давай. На этом я буду заканчивать. Увидимся, друзья, позже. Сейчас я вставлю объявление о работе для соискателей. И все, давай, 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 давай. Хочется на хорошей нотке. Ура, молодец. Давай, давай, давай. Умница, водитель, выехал. Давай, давай, давай. Что-то еле-еле, еле-еле. А куда он поворачивает? Что-то не так с этим автобусом. Его занесло. Юзом пошел. Его выровнялся. Все, молодец, выровнялся. Фух. Аж я разволновалась. Все, на этой хорошей нотке буду прощаться с вами. Увидимся позже. Пока-пока. Жми